סביבי okay. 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 Добрий вечір у прямому ефірі 34-го телеканалу програма Погляд. Із початком нового навчального року безпека школярів на дорогах та підліткова злочинність особливо турбують батьків, вчителів і міліцію. Що робити, аби уникнути трагедії? Дізнаємося прямо зараз від заступника начальника Дніпропетровського міського управління внутрішніх справ Володимира Сідлецького. Володимир Андрійович Сідлецький, полковник міліції, народився у 1958 році. Освіта вища юридична з 1976 по 1979 роки служив у збройних силах в органах внутрішніх справ працює з січня 1981 року на посадах, які безпосередньо пов'язані з організацією та забезпеченням охорони громадського порядку. З червня 2000 року заступник начальника, начальник міліції громадської безпеки Дніпропетровського міського управління ГУМВС України. В Днепропетровской области. Здравствуйте, Владимир Андреевич. Снова очень приятно видеть вас в нашей студии. Ну и давайте сразу перейдем к, нашим, к нашей теме. В начале учебного года каждый раз по всей стране традиционно проводится акция. Внимание на дороге, дети. Для чего она проводится и каким образом в этом году? Я хочу сказать, что проанализировал ситуацию на дорогах, которая сложилась в среди детей, среди учеников, мы видим, что по сравнению с прошлым учебным годом, или позапрошлым учебным годом, у нас снижение аварийности и травматизма, и дорожно-трастных происшествий с участием детьми. Несмотря на это, мы обследовали перед началом учебного года все учебные школы, все учебные заведения, Стоимость 80 школ, которые без, непосредственно выходят э, на проезжую часть, была обновлена раз, раз разметка. Дополнительно было установлено 53 приспособления для сожжения скорости, как в народе говорят, лежащие поли полицейские. Да, было э, уст, обновлено 55 единиц дорожных знаков, раз, разметки с, с, солидно было сделано, было сделано на 342 единицы пешеходных переходов, А где то где-то если километраже брать э, 56 тысяч. Все эти мероприятия проводились с местного самородования, с коммунальными службами, потому что вы знаете, что милиция сама знаки не устанавливает и не наносит. Разметку мы только даем. Предписание, они все это делают. И как свидетельствует 1 сентября, мы, в принципе, работники милиции присутствовали во всех школах. По мере возможности мы в 46 школах где э, действительно могли быть какие-то близко проезжают автомобили, там мы выставили экипажи ГАИ, э, где только инспектор задействовали даже и аппарат, наш э, отдел ГАИ прикрыли практически все пути, которые, ну, все школы, где возможно могли быть даже транспортные происшествия. Перед сентября прошел нормально, на сегодняшний день пока мы не отмечаем. Травматизма э, на дорогах среди детей. Значит, акция на какой-то период проходит, правда? Да, акция. Насколько проходит, вообще ну, она эффективна. Я вам должен сказать, что акция эффективна тогда, когда работа проводится в течение всего года. Просто наскоками на э, проведения там, с, там, с такого-то числа по такое-то, оно не дает результату. Мы э, постоянно участвуем в школах, проводим э, занятия с учащимся мы вот на последнем августовском совещании, которое было, мы предложили, увеличить сегодня по правилам дорожного движения предусмотрено 17 часов занятий в школе по этой теме. Мы... Это очень мало. Поэтому мы вышли с таким предложением перед нашими городскими службами. Соответственно, они будут, я так думаю, выходить через Министерство, на Министерство освиты для того, чтобы увеличить количество часов в школах преподавать по правилам дорожного движения. Потому что речь идет о жизни наших детей. А я напоминаю, мы работаем в прямом эфире. Телефоны в студии 740-1041 и 740-1042. Присоединяйтесь к нашей беседе. Сегодня мы говорим о школьной безопасности. Владимир Андреевич, вот скажите, пожалуйста, какова статистика за последние годы, учитывая проведение вот этой акции? Насколько меньше, допустим, стало несчастных случаев? И насколько дети за прошлый стали... год, учебный, если взять 12 половина, то 13 -го года, у нас за 88 ДТП в которых, к сожалению, один ребенок погиб и 92 травмирования. Из общего количества ДТП где-то 37,5% это э, были совершены свины несовершеннолетних. Э, это переход не установлен месте да, 27 дорожных да, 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 происшествий. Хочу что сказать, что наиболее травмоопасной категорией детей это является дети-пешеходы, 65 почти 65 процентов, детей можно, 25 детей получили травмы, будучи пассажирами транспортных средств, и 6 – это велосипед, так называемые велосипедисты. Эта цифра значительно меньше, чем в прошлом году, поэтому, несмотря на это, мероприятие мы продолжаем, потому что мы должны довести эти цифры до нуля. Мы такая поставили перед собой задачу, будем к этому стремиться. А скажите, пожалуйста, достаточно ли а, вот возле городских школ светофоров, а, поскольку вы говорите, что вы не один, вернее правоохранительные органы не одни этим занимаются дорожных знаков, оборудованных переходов. Я хочу сказать, что сегодня 90% школ оборудованы светофорами, ну там, где это необходимо, где есть движение. Конечно, если идет прямая линия перекрестка нет, то там по ГОСТам и по, и по правилам светофор не установишь. Но там, где придет, например, моя дорога, как я сказал, были установлены специальные, как мы говорим, полиции, лежачие полицейские, которые волей не... Волей заставляет водителей снижать скорость. И сегодня практически, где это необходимо, установлено во всех школах, где это необходимо, где требуют правила и ГОСТ. Ну вот по, по, по опыту, по статистике, скажите, пожалуйста, какие самые основные ошибки школьников? Вот. Самые основные ошибки школьников ⁇ это переход ближе идущего транспорта, игнорирование, просто не смотрят по сторонам. А сказать, что какие... Ну и, конечно, велосипедисты, которые едут, дети, к сожалению, неожиданно э, выезжают на проезжую часть, бывают так, такие факты. Но я еще раз говорю, мы на сегодняшний день, нам удалось, я не говорю, что это заслуга только наша, это заслуга и педагогический коллектив, снизить уровень при, э, дорожно-транспортных происшествий с участием детей, снизилось количество потерпевших, и, я имею в виду травмованных, и э, снизилось количество, э, к счастью, погибших. У нас за прошлого только один ребенок погиб. Да, это горе в семье, это горе, но ну, это э, много меньше, чем было позапрошлым году. А позапрошлым году сколько? Требует... Позапрошлым году их было восемь. Э, ну, Статистика говорит сама за себя, да, что да, да. 8 это. А скажите, какие самые распространенные ошибки водителей? Наверное, здесь больше будет ошибок, чем у детей? Превышение скорости и, наверное, правил э, знаков дорожных и правил дорожного движения. Э, и даже несмотря на то, что установлены лежачие полицейские, все равно. Есть... Нет, но ну, мы не говорим, что все вот эти э, в, в районе школ дорожно-транспортных происшествий с травмованием детей нету. А вот э, дети ходят не только вокруг школы, возле школы, они двигаются по остальным улицам, гуляют. Вот знаете, как говорят, правила, любые правила пишутся кровью. Скажите, пожалуйста… оно для автомобилистов, будем так говорить. Но вот иногда бывает так, что светофор устанавливают уже в том месте, где действительно было совершено… Был наезд, либо травмировали там пешехода, либо это такие достаточно частые случаи. Есть ли у вас, допустим, такие примеры, что вот... Так вот Нет, с... мы, э, ставятся светофоры не только там, где совершается дорожная. Владимир есть? мне подсказывают, что... <связано> уже есть один телефонный звонок. Да, пожалуйста. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер. Здравствуйте. Добрый вечер. Здравствуйте. Да. Это у вас водитель города Днепетровска. меня зовут Петр Петрович. У меня такой вопрос. Очень трудно проехать автомобилистам по Карла Марса в сторону площади Островского перекресток Пассера. Светофор там стоит, но он уже несколько лет давно не работает. Там такие пробки стоят, что другой раз одиночный пешеход его пропускает, то, то и пойдут на озерку, а проехать невозможно. Что вы скажете на этот вопрос? Завтра же будет подано специальную службу горисполкома представление за моей подписью, которая установила сначала причину, почему не работает. И я думаю, что в ближайшее время там светофор будет обработать. Спасибо большое. Ну, давайте продолжим да. наш, наши вопросы. Про, вот вы упомянули о том, что совместно с педагогическими коллективами вы проводите специальные занятия в школе и хотели бы увеличить эти занятия. Количество часов, да. Количество Количе... часов. С чем это связано? О чем вы говорите на этих занятиях? Ну, 17 часов вот год, это очень мало для того, чтобы рассказать и не только правила, Да мы подготовили специально, у нас есть видеоролик «Внимание, дети, на дорогах», который мы хотим распространить во всех школах, чтобы посмотрели все дети там с конкретными, ну, будем так говорить, мы э, делаем этот ролик специалистами для того, чтобы, во-первых, не травмировать детей, потому что ужасы детям показывать нет смысла, для того, чтобы э, им рассказать. И э, для того, чтобы, э, я не говорю, что мы с детей должны сделать водители, но мы должны их научить основных азов правил пешеходного движения. Я не говорю, что они должны быть правила дорожного движения, но он должен прекрасно что он, прежде чем вступить на проезжую часть, он должен пос посмотреть в одну сторону, во вторую, убедиться, что нет транспорта, и идти только на зеленый свет. Э -э К сожалению, э -э есть родители, которые показывают негативный пример детям, про эти по правде, бегут с детьми, это всем видно, да. Поэтому чем больше мы будем детям рассказывать, тем больше мы будем на это обращать их внимание, я думаю, они будут более Осторожны при приходе ну, дорог, Андрей, движения. Еще один телефонный звонок. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Марк Моисеевич, я живу в городе Днепропетровске. Хотел бы задать вам такой вопрос. Проспектирова, Кирова, 42 номер, это район юбилейного магазина. У нас там был всю жизнь напротив троллейбусной остановки пешеходный переход и знак «Переход». И этот знак куда-то исчез. Переход это тоже куда-то исчез. А у нас же получается напротив школы, несколько школ, детские сады. И проблема детям перейти вот именно вот с района 42-44 сорок домов на ту сторону, э, вот сторону медтехники. Э, я подавал уже заявление в городское ГАИ по этому поводу и хотел бы узнать, ну насколько реально там, чтобы вернули этот знак и пешеходный переход. Во-первых, спасибо за вопрос и за подсказку. Я считаю, что э, движение транспорта по проспекту Кирову, оно э, требует там э, пешеходного пер перехода. Мы записали этот адрес. Э, опять же, мы будем обращаться в органы местного самоурадования Есть специальная служба. Вы, вынесем предписание для установки там, соответственно, и знака, и пешеходного перехода. Спасибо за вопрос. Берем на контроль, будем делать. И хочу сказать, что мы говорим всегда благодарны тем водителям, тем жителям города Демтрошка, которые обращаются к нам с конкретными предложениями, замечаниями, чтобы мы могли отреагировать. Давайте перейдем, так сказать, ко второй половине сегодняшнего нашего обсуждения. Есть еще одна проблема, это подростковая преступность. И как вы считаете, когда чаще, чаще всего подростки ну, совершают правонарушения? в летнее время или в учебное? Вот, как по-вашему, где больше, где меньше, какова вас статистика, если она у вас есть? Я хочу сказать, что да, статистика у нас есть. У нас э, в прошлом году было совершено 66 криминальных правопорушений, которые совершили несовершеннолетним. Не Это на 23% в месяц, чем позапрошлом году. Э, ну, не буду останавливаться, в каких больше, в каких меньше. Э, статистика показывает, что наибольшее правонарушение совершается период учебного года, как правило, в летний период. У нас же совершенных правонарушений детьми, но это зависит от того, что много, очень много детей выезжают в летние э, таборы, в летние пения, как раньше говорили, оздоровительные пионерские лагеря, и они находятся там. Это не говорит о том, что если мы говорим, что наибольшее совершается в учебный год, это, э, будем так говорить, пробелы там, недоработки учителей, это недоработки в основном семьи. Потому что, как правило, преступления правонарушения совершаются дети, как с так называемых неблагополучных семей, где родители не находят общего с их детьми, или сами родители злоупотребляют спиртными напитками, ведут моральный образ жизни. Как правило, вот эта категория совершает детей, совершает правонарушение преступления. Хотя встречаются факты, когда вполне было получено семьи, тоже родители на каком-то этапе упустили момент воспитания, не находят общий язык, естественно, дети совершают правонарушение преступления. Но достаточно много таких случаев, когда дети уходят на улицу и ищут там Я... развлечения. И скажите, много ли таких вот убежавших? Я хочу сказать, что сегодня мы очень обеспокоены тем, что многие дети покидают семьи. Если у нас в прошлом году за этот период было где-то 107 таких фактов, то сегодня у нас на данный день зарегистрировано 154 факта, когда дети оставили семью, оставили школу и занимались брадянским занимали бриллиантский образ жизни. В соответствии с новым законодательством, уголовно-процессуальным кодексом, если в течение суток не находим этого ребенка, возбуждается криминальное проважение по статье 115, это умышленное убийство. Каждый уход ребенка, это Поднимается по тревоге территориальный орган милиции. Если мы в течение суток не находим э, силами, ну, естественно, идет ориентировка по всем патрульным, но рядом ГАИ, Беркут, э, приметы, ищем который ребенка. У нас были факты, когда мы детей находили и в Крыму, и в Одессе, и в Полтаве, и в Киеве. То где-то списались по интернету, поехали друг к другу, то э, где-то когда-то познакомились, поехали. Да, сегодня то для нас проблема. Сегодня для нас это очень такое серьезное напряжение в работе, когда уходит ребенок из Есть дома. следующий телефонный звонок. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер. Здравствуйте. Добрый вечер. Меня зовут Василий Романович. Алло. Да, слушаю. Добрый вечер, вы прямо в прямом эфире говорите. Подскажите, пожалуйста, интересует вопрос по поводу рекламы в городе. На электрических столбах, на стационарная реклама. На каждом перекрестке создается аварийная ситуация. Для того, чтобы сделать правый поворот, необходимо выехать на полосу движения. Кто-то за этим следит в городе? Да, есть у нас административно-техническое управление при городсполкоме. Кроме этого... Мы тоже за этим следим, мы составляем, просто у меня сегодня нет статистики, мы составляем э, административное ответственность по статье 152, это нарушение благоустройства территории города. Там довольно-таки серьезные штрафы, 1700 гривен. Э -э, у нас в прошлом году, я, э, вернее, по, ито, э, по полугодию у нас было порядка 700 э, протоколов таких составлено, в этом направлении продолжается Работа, и спасибо за подсказку, постараемся активизироваться и немножко навести в этом тоже порядок. А вот э, возвращаясь э, к нашему разговору по поводу того, что дети уходят из семьи, ну в силу разных причин, что бы вы порекомендовали родителям в данном случае, как, как будет что действовать? Ну, первый, э, рекомендация — это находить общий язык с детьми. Всегда вникать в их, в их проблемы, ну и как бы оказывать помощь в решении их про, про проблем. Они отмахиваются от того, что телевизор смотрит, мама на кухне готовит, а ребенок представляет сам себе. И потом со, со временем сами родители не могут понять, почему такие дети, почему они не слухают, почему конфликтная ситуация. Надо жить проблемами своих детей, поэтому и проблем в воспитании, и, и, и уходов не будет. Скажите, как вы действуете, ну, наверное, совместно с, с службами, э, допустим, когда, ну, не совсем благополучная семья и, вроде бы, ребенок может быть и нормальный, но он ушел, поскольку там дома. Ну, там в этих плохо. случаях, если она нормальная семья, вернее, не нормальная семья, семья довольно-таки длительный процесс, но мы собираем вместе э, социальными службами горисполкома, э, комиссия по делам несовершеннолетних. Собираем со, со, соответственно мать матери, передаем в суд для лишения прав э, этих родителей. Ну, поймите правильно, какая бы мать не была, но для ребенка на мать. И тут э, надо подходить очень взвешенно и очень э, скрупулезно, потому что э, какой бы детский дом не был, он хороший, какие бы там хорошие воспитатели не были, но мать есть мать. И многие дети, когда э, сначала как бы, э, отрицательно относятся к матери, но когда доходит до грани оставления родительских прав, тут уже возникает кризис, уже родители то есть э, дети уже как бы не хотят уходить от матери. Есть, соответственно, служба, горесполкомина, которые я назвал, мы сам, совместно проводим такие мероприятия, готовим документы, но это может решить только суд в следующие выходные, вернее, 14-15 сентября, город Днепропетровск отмечает свой очередной юбилей. Мы называем это День города. Как милиция, как правоохранительные органы готовятся к этому дню? Ну, в первую очередь милиция постарается обеспечить охрану общественного порядка. Я хочу обратиться к жителям города Днепровска, что праздник будет довольно-таки насыщенный. Очень много различных мероприятий с участием украинских звезд, с участием зарубежных звезд, в том числе и российские эстрады. Мы готовимся как мы говорим, полную боевую готовность о том, чтобы мы планируем взять за действие около 2000 сотрудников милиции. Кроме этого, определенный отпечаток нам еще дают о том, что в этот день будет проводиться футбольный матч на металлурха арене с участием Таврии, Симферополя и нашего Днепра. И там надо обеспечить. Поэтому мы обратились к руководству ГУМВС, которое пошло нам на встречу, дадут нам преданные силы внутренние войска, в том числе с Криворога, мы планируем подвести сюда уже традиционными 100 военных подвезли, плюс наши, вот, плюс Днепропетровский гарнизон милиции, и мы попросили ближайшие города, села, чтобы нам тоже додали, потому что людей мы ожидаем где-то около полумиллиона. Знаете, что 05 она начинается ранним утром и заканчивается в 22.00 э, с красивейшим фейерверком на экватории Днеп Днепра. Ну, не, не буду рассказывать всю программу. Есть организаторы, есть мискарада, которые организуют все это мероприятие, они, я думаю, более поподробнее расскажут. Но единственное, хочу сказать, что э, праздник будет очень веселым, очень хорошим, насыщенным. Но наша задача милиция это обеспечить, охрану общественного порядка, чтобы каждый житель города, Днепропетровска мог э, хорошо отпраздновать. Единственное, я обращаюсь о том, что э, у, нас уже, у нас уже есть телефонный звонок. Добрый да, вечер, мы вас слушаем. Здравствуйте. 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 Товарищ полковник, мы с вами были знакомы. И сейчас знакомы. Что бы я хотел сказать? Вы знакомы. Сейчас очень важный вопрос подняла студия. Вопрос с деть... работы с детьми. Но я хотел бы вам пожелать следующее. Надо поработать с работниками милиции, которые будут работать или работают с детьми. Туда должны прийти высокоинтеллектуальные грамотные, любящие детей кадры, тогда мы будем иметь какой-то успех. Всего вам доброго. Немыкин. А, спасибо. <свят> Вы очень правильно сказали, что с детьми должны работать люди, которые любят детей. Кем бы он ни был, преподавателем, учителем, там, работником милиции, но ну, в первую очередь он должен понимать и любить, и жить ну, той жизнью, в которой живут дети, чтобы он мог понимать его изнутри. Мы стараемся подбирать так, такие кадры, и у нас есть такие как кадры, ну, не все, конечно, но есть э, такие сотрудники, которые... Спасибо за вопрос, э, очень злободневный вопрос, и мы постараемся рекомендации. Главное, что тебя понимают, как да, когда-то да, написал да, один да. из героев. Э, по Дню Егора. Города хотел обратиться к жителям города о том, что в День Города э, по возможности э, автолюбителям избегать проезда в центральной части города, особенно надо. Какие Улицы да. будут перекрыты. Давайте подробнее. Ну, с самого утра э, будет перекрыта улица э, Красная площадь, короленко и до обеда проспект Карамарса э, и улица Сильвова. Э, Где-то до обеда. А... Сирого, от улицы Серова, естественно, эм, будет прикрыто движение до Мерефа Хрисонского моста. С после обеда будет полностью закрыто движение от моста номер 2 до Мерефа Хрисонского моста. И где-то в районе 17.00 будет прикрыт э, мост номер 2 тр, э, традиционно. Э, много идет как бы, э, споров в том, что стоит ли перекрывать мост номер 2. Хочу сказать о том, что э, у нас был первые дни города, когда мы праздновали горький опыт, когда люди ринулись на мост. А, к сожалению, то ограждение, которое там стоит, оно больше м -м, выполняет роль декорации, чем удержания людей. Мы не хотим допустить то, чтобы кто-то упал с моста, поэтому мы уже традиционно принимаем решение, то 17:00 приходит мост. мост. Следующий телефонный звонок давайте возьмем. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер, Владимир Андреевич. Я поздно включила телевизор. Но очень хочу поблагодарить, и чтобы вы вынесли благодарность дежурному АНД района Орешкину. К сожалению, я не знаю, как его зовут. Очень хороший, чуткий молодой человек. Сколько бы к нему обращались по поводу шума здесь у нас на червоного казачества, он нам всегда помогал. Дай Бог ему здоровья. Спасибо. Всего доброго. Спасибо. Обязательно Мать. передам. Комплименты да. За своих Спасибо, сотрудников. спасибо. приятно, когда да. есть такие Я хочу сказать, что, может быть, кто-то из жителей не смог э, дозвониться. Я знаю, там записываются номерами. Мы обязательно те, которые не попали, э, там записку обязательно. Да, мы обязательно дадим ответ. И скажите, какие же правонарушения, даже несмотря на то, что у вас там стопроцентная готовность, все равно происходят правонарушения. Это факт, и какие чаще всего правонарушения проходят, происходят? А вы знаете, мы как-то обсуждали э, с Иваном Ивановичем Куличенко, что на день города, да, уровень преступности даже в некоторой степени на день города падает. А в местах проведения праздника, где проводится День города, как правило, правонарушения преступления нет. Ну, могут там где-то кто-то там, э, перебранка какая-то, но мы стараемся так расставить работников, милиции, чтобы как, как бы каждый клочок земли был под наблюдением или военнослужащего внутренних войск, или работника милиции. Может, это срабатывает, потому что мы стараемся, чтобы... Но, как правило, на День города мы в местах проведения праздника не фиксируем никаких... К нам никто ни к нам не обращается с заявлением, ни мы не фиксируем какие-то правонарушения или преступления. Владимир Андреевич, ну и такой вопрос, совсем не касающийся нашей темы. Скажи, э, вернее, э, скажите, все-таки Милиция работает в день города, а весь город отдыхает. Как э, потом, вы, может быть, поощряете э, своих сотрудников, э, как они отдыхают, когда они отдыхают? Ну, или, или они после праздников опять на работу? Я как хочу сказать, происходит? что э, для работника э, милиции праздник – это всегда работа. Э, хочу сказать, что да, может быть, будет возможность что в воскресенье кое-кто и отдохнет. Но, как правило, для работника милиции э, премиальных, как таковых, да, есть премии мы выписываем за раскрытые тяжкие преступления, если проявил сотрудник милиции смекалку, уровень и поймал там преступника на это мы готовим приказ. За массовые мероприятия посылаем телетираму по органам с, бл с благодарностью всем сотрудникам, которые были задействованы на охране общества порядка. Да, нам придется начинать где-то с 8 часов и до 20 для нас праздник не заканчивается салютом, фейерверком. Мы еще часа два-три после этого не служить, пока все не рассосутся, пока даже коммунальные службы не уберут тот мусор, который там будет на набережной. Что вы пожелаете в канун нашего общего праздника, Дня города? И какие рекомендации вы дадите генерал-петровцам в связи с... Тем, что Перед два жителям дня города Днепропетровска пожелать всем здоровья, для было плоти, было чтобы в каждой семье была радость, чтобы э, радовались жизнью. На День города, я еще раз повторю, будут э, наши местные органы, приготовили хороший праздник, поверьте мне, по программе смотрю, будет, людям будет где отдохнуть. А рекомендации на День города – не употреблять спиртными напитками, вести себя добропорядочно, толерантно друг другу, уважать, Бліж ідущого, і праздну тому що кожен чоловік прийшов віддихнути, і найголовніше – не портять додому настроєння. Спасибо вам большое. Час нашого ефіру завершується. Нагадую, гостем погляду був заступник начальника Дніпропетровського міського управління внутрішніх справ Володимир Сідлецький. Я з вами прощаюся, але попереду на нашому каналі ще багато цікавого. Залишайтеся з 34 четвертим.